Я мышь по имени Морис. Я тебя спас, и ты меня не съешь. Коты едят мышей? Никогда в жизни. Мыши едят котов. Только при самообороне. Это Эрмитаж! Нет ничего вкуснее подлинной живописи! Мышь! Ловите ее, парни! Мы охраняем Эрмитаж. Мы не портим картины, мы их защищаем. Самая знаменитая картина в мире. Она завтра приезжает. Полакомиться Моной Лизой! Я войду в историю! Сейчас мы ее прихлопнем. Ты что это задумал? Если ты ее съешь, я снова лишусь дома. Коты Эрмитажа. Винсент! Что случилось? В музее появился призрак! Смотрите в кинотеатрах с 23 марта.